Друзья, сегодня познакомлю вас с шикарным домом. Дом с бассейном никого уже не удивить, а вот сауна на крыше и с душевой, с лаунж-зоной. Вот это пушка. Сегодня сделаю вам обзорную экскурсию по элитному району. Наш дом стоит на 5 сотках, 230 квадратных метров. Этого вполне достаточно для проживания с тремя ребятишками, потому что здесь на территории есть абсолютно все. Локация уникальна тем, что мы находимся недалеко от моря, это буквально 15 минут на машине вниз. Ну, загородные дома, сами знаете, пешком не дойдешь. Все у нас на горах в Сочи. Свежий воздух, зелень вокруг, достойные соседи, прекрасные соседи, ваши единомышленники. Здесь есть сауна с видом на море. А давайте пройдем и посмотрим, что там есть. Посмотрите, какая шикарная деревянная сауна. А какой вид! Вы здесь собираетесь с друзьями, с семьей, паритесь, смотрите на потрясающие виды, выходите из сауны, отдыхаете в лаунж-зоне, ополаскиваетесь в душевой, она здесь предусмотрена, и можете спуститься вниз, искупаться в бассейне, погрилить мясо и здорово провести время со своими друзьями. Спускаемся с крыши на второй этаж. Что мы здесь видим? Мы видим здесь санузел, выполнен в дизайнерском стиле. Далее я вам покажу комнаты. Эта комната может быть как гостевая, так и для детей. Все комнаты оборудованы кондиционером, потому что в Сочи у нас жарко в летний сезон. Ну и, собственно говоря, у нас сезон долгий, жаркий, практически процентов 70. Основная родительская комната. Она большая, удобная, уютная, с шикарным прямым видом на море. У нас панорамные окна, а также у нас здесь есть небольшая гардеробная. Балкон продлен на 2 комнаты. Здорово, что здесь везде есть стекло, потому что стекло увеличивает пространство и дает возможность наблюдать полноценно за шикарными видами. Ну и добрались мы наконец-то до первого этажа. На каждом этаже свой санузел, а также зона отдыха, кухня. На кухне есть абсолютно все. На кухне есть у нас микроволновка, печка, варочная плита, все, что нужно хозяйке, а также посудомойка. Самая изюминка в этом доме – это, конечно же, камин, который создает здесь уют, тепло и комфорт. Есть у нас еще одна большая гардеробная. Я вас тоже с ней ознакомлю. Очень удобно, что здесь находится кухня, тут бассейн, а здесь лаунж-зона. И все в 2 шагах. Удобно ходить с тарелками, с напитками вкусными, с освежающими лимонадами. Здесь загорать, отдыхать и грилить вкусное мясо. Ребят, я знаю рынок и знаю, какие цены в этом сегменте. Примерно приблизительная цена такого дома с ремонтом, с мебелью, с техникой в районе 75 миллионов рублей. Здесь цена 51 900. Где вы найдете еще такой вариант по цене 51 900 с ремонтом, с мебелью, с техникой? Это большой бонус для вас, потому что вы не будете тратить время свое для того, чтобы приобрести материалы, найти бригаду, которая вам это все сделает. А здесь уже все есть, под тапочки заезжай, живи. Я считаю, что за этот вариант нужно хвататься, потому что дома подобные продаются в черновой, без ландшафтного дизайна, без бассейна. Сегодня рынок Сочи позволяет вам приобрести шикарный дом с видом на море, полностью оборудованный, заехать, наслаждаться жизнью. Ведь вы этого достойны.